Ну что, ребят, пора прекращать быть бесполезной и находиться в депрессии, и думать, что ты никому не нужен, и делать что? Правильно, новый блог. В этот раз мы едем в Карпаты, и это будет поход 4-дневный, если я не ошибаюсь. И на мне мой любимый чокер, мои любимые накрашенные брови и вообще моя любимая я, мой любимый человек Руслан, и мы отправляемся в поход. Ну что, всем привет еще раз. Мой лук на сегодня, мой рюкзак на сегодня и на еще 4 дня. Мы сейчас ждем разрешения. Мы будем проходить по румынской границе. Мы будем проходить гору, которая будет на румынской границе, поэтому нам нужно специальное разрешение. И мы сейчас его ждем. С нами еще 4 человека, вот, то есть маршрут достаточно известный, популярный. Да, пока немножечко застопорились, но получим разрешение и начнем уже идти. Пока мы ждем, я надеюсь, вам слышно, я расскажу, чего я ожидаю от этого отдыха. Мне бы хотелось познать себя глубже, мне бы хотелось отпустить все, что я знаю, и получить новый опыт, новые эмоции и новое не знание, а познание внутри себя. Мне бы хотелось забыть все старое и, знаете, вот освободить такое огромное место в своей душе, в своем внутреннем мире для новой, лучшей жизни, научиться жить по-новому, по-другому, жить глубже, вдохнуть глубже. Я надеюсь, что это все получится. Так, ну что, мы прошли... Вот это вот, блядь, ну что у меня? Мы прошли час где-то от того места, где нас подвезли, от села Диловое. Вот, сейчас мы сидим вот в такой прекрасной вот местности, наслаждаемся звуками водопада, наверное, точно, к которому мы идем. Если что, это моя палка. Мы прошли уже еще 1 час. Очень тяжело подниматься. Вот туда нам нужно. Мы сели возле таких красивых деревьев. Вообще, кстати, есть не хочется. Проблема только с водой. А, кстати, где мы возьмем воду? Возле водопада? Возле водопада. В общем, держим путь к водопаду. Забыла сказать, что мы видели лань, короче, дикую лань. Ну, как бы, как Бэмби, вот. Так вот, я хотела сказать, что мы прошли уже немало. Сейчас 4 часа дня. И нам осталось идти где-то час. И уже, в принципе, будем разбивать место, будем ночевать. Немножко заебисто моментами. Знаете, моментами типа просыпается энтузиазм. Ты такой, сейчас пройти бы еще 5000 километров. А иногда такое чувство, что хочется вызвать Uber в Киев. Как себя чувствуешь? Чуть-чуть заебался, да? В общем, мы шли и увидели тут такой ручеек. Тут даже чашечка есть, можно попить. Очень круто.
набрали бутылочку воды. Мы пришли в эту половину лысычек. Вот, в общем, планируем пойти возле этого домика переночевать. Итак, мы дошли к этому домику. Сейчас пойдем посмотрим, что там. Ну, конечно, там куча мусора. Да, я ожидала, конечно, чего-то хорошего, но... Ну как, от дождя тут укроешься, в принципе, да? Извиняюсь, конечно, но я кушаю свою гречечку с кукурузой с горохом. Знаете, с каким видом? Вам не видно, покажу поближе. С видом на овечки. Итак, мы успешно покушали. Я уже переоделась в теплые носочки и термуху. Лежу в спальнике. Очень тепло, очень уютно. У нас очень красивая, просторная палатка. Хоромы просто. Вот. Все супер. Правда, сейчас 7:30, и мы уже ложимся спать, но мы так погуляемся. На самом деле, сейчас 1 секунда и заснем. Завтра у нас очень легкий день. Что мы завтра пройдем? Петрос, 6 км. Всего лишь 6 километров пройдем завтра. Сходим на гору Петрос, да? Угу. Вот, сегодня мы прошли, угадайте. Угадайте, сколько прошли сегодня? Нет, 16 километров. Доброе утречко. Прическа класс. Короче, чуть холодно было спать. Вот, мы спали, как бы вот так. Постоянно просыпались, приехали, короче, какие-то в 4 утра на мопедах, на мотоциклах. Я очень боялась, что нас, если честно, переедут. Я тоже думал об этом. Это было нечто. Я уверена, что с таким видом вы никогда не чистили зубы. Все. Мы идем уже покорять вершину. Очень тепло оделась. Очень сильно. Все вот это вот одевают футболки, знаете, там вот эти вот курточки, ветровочки. Я в футболке, в худи и в куртке. И как бы, мне не жарко. Вот наша палаточка. Оранжевенькая. Да, не завидуйте, у меня очень классная кепка. В общем, поход наш по горному массиву Мармаросы. Он находится на границе с Румынией. И у нас будет вершина Пепиван Мармаросский, которая находится одновременно и в Украине, и в Румынии. Вот, вчера мы приехали в Рахов, доехали до села Делове. Там получили у пограничников разрешение и пропуск на проход этим маршрутом, потому что он находится на границе. За вчера мы прошли 13 или 16 километров, да. Большая часть была вверх, было очень, конечно, жестко. Сегодня у нас день отдыха, мы недалеко будем ходить. Еще без рюкзаков. Да, без рюкзаков. Вот. Расскажу пока насчет еды и пауэрбанков. Пауэрбанка мы взяли 3 штуки. Вот, я еще свой телефон не заряжала, но у меня iPhone XS, и, наверное, он очень хорошо держит батарею. Вот, у Руслана 7-й, и он уже заряжал сколько? Раза 3, наверное. То есть,
Пауэрбанков нужно брать много. Мы поехали на 3 ночи и 4 дня. И как красиво. И мы взяли 3 банки кукурузы, 1 банку горошка. Взяли таких 4 пакета еды, потом покажу. Там кашка с чем-то, с овощами сушеными. Вот, такое сухие пакетики с едой, заливаются кипятком, становятся потом съедобными. Вот, и взяли 1 пакетик маленькой гречки на 400 грамм, который Руслан половину вчера рассыпал, и 1 пакетик тоже булгура или кускуса, неважно. Вот, то есть еды на самом деле не очень много. Еще на завтрак взяли овсянки, штучек 10, и взяли обязательно батончики. Ну что, дорогие мои, у меня все называется, наверное, ну что, каждое видео. Вам нихуя не видно, но мы покорили Петрос, Петруню чисто. 1781, но кажется как 1999. В общем, очень много. Нет, на самом деле гора очень легкая, но просто подниматься очень тяжело из-за вот этого вот всего, этих всех растений, которые очень сильно между собой, знаете, так сцепились, как братаны, и реально очень тяжело подняться. В плане неудобно, мокро и так далее. А так, в принципе, очень легко, но спускаться будет, мне кажется, тяжелее, потому что очень скользко. Ну, как виды, ну, для меня пока что ничего лучше Говерлы нет. Ну, тем более мы встречали Говерлу с рассветом, встречали рассвет на Говерле. В принципе, если вы приехали в Карпаты на Миконос. Да? На Миконос? Что Миконос? Гора? Да. Петрос. Ой, да нет, блядь. Ну вот это вот целый греческий массив. Мармарос. Если вы приехали на Мармарос, и вам нехуй чем заняться, в принципе, можете подняться. Но честно, ваши ощущения? Вам нечего Не, ну сказать? красиво. Может, хватит меня целовать? Мы всегда встречаем грибы по дороге, но вот этот самый огромный. Он просто размером с мою ногу. В общем, тут есть отель. Вот, там есть эти чаны, сауна. До него можно доехать. Есть дорога. Вот, но, не, ну, конечно, вид отеля очень сильный, но отель в горах для слабых. По всем дорогам, если что, есть указатели. Вот, мы сейчас вернулись с Петроса и пойдем на Пипиван. Какой? Так точно, вот его вершинка. Мы сейчас будем топать. Показывает идти 1:15, 2,5 километра. Ну что, это уже херня для нас, если честно. Руслан говорит, что это пограничный столб. Вот, мы еще не на вершине. Вот до Пипивана осталось 350 метров, да? Вот, собственно, и он. Маша, ты мне подарила этот стикер. Страдивариус должен заплатить мне за рекламу. И я наклею этот стикер на пограничный столб между Украиной и Румынией. Good vibes only. Так, Руслан подсказывает мне, что вот это вот уже все граница Украины с Румынией. Наш вам совет: оставляйте рюкзаки в поляне Лысычи. В общем, мы там оставили рюкзаки, палатку, то есть там, ну, вроде бы никто ничего не украдет, потому что всем и так тяжело. Вот, идите сюда налегке, на Пипиван, Мармаровский, очень хорошая дорога, легкая. То есть даже на Петрос было тяжелее идти, чем сюда. Так что советую, эта гора очень-очень понравилась.
Мы увидели стойло для овечек, вот там их пасут. И, наверное, собирают молоко. И, в общем, мы очень сильно хотим купить сыр. Вот, спросить, может быть, есть сыр. Ребята, у нас все вышло. Короче, это брынза, вот 150 грамм даже. 100 гривен, вот. Ну, это, типа, наверное, дорого. Ну, прям, как я и говорила, типа, за 100 гривен купить сыр вообще здорово, вообще супер. Мы купили, брынза называется. Вот, сейчас вообще с кашкой так зайдет, так и шо. Очень вкусно. Наш обед. Вот, короче, вот такой сырок. Мы уже подобавляли в кускус. Кукурузка. И, как обычно, прекрасный вид. Нормальные люди вообще. Привет, это все еще второй день. Я чуть поспала, Руслан даже почитал. Мы отправляемся на маленькую прогулочку. Так, чисто осмотреть свои владения. Там, где мы остановились. Там, где мы разбили палатку. Ой, ветер такой теплый. Так красиво. Но поход — это маленькая жизнь, которая тебя очень многому учит, очень много чего дарит. Может, конечно, и забрать что-то, там, не знаю, может быть, здоровье, но не следовало. Но в любом случае, поход говорит тебе, насколько ты силен, даже если ты об этом не знаешь, он тебе скажет, когда ты все-таки решаешь переступить через себя и продолжаешь идти. И еще одна аналогия, которая прослеживается абсолютно везде, как и в жизни. Когда ты только что-то собираешься покорить, тебе тяжело, ты идешь, стараешься, и вот все, ты уже на вершине, молодец, и ты думаешь, окей, а что дальше? То есть всегда хочется чего-то большего, всегда хочется что-то повыше, что-то покруче, что-то поопаснее. И так и в жизни. Поэтому нужно не забывать об этом и замечать красоту, которую ты проходишь. Нужно не забывать идти не только к цели, а просто замечать то время, ту жизнь, которую ты проживаешь здесь. И очень важно помнить и наслаждаться здесь сейчас красотой, которая у тебя есть. Но еще, честно, мы думали над тем, как улучшить, да, например, поход, в котором мы сейчас. И я бы чуть-чуть взяла больше еды, но и так у нас ее достаточно. Вот мы еще... А сейчас остановлюсь на достаточно. На самом деле мы ели каждый день до 1500 калорий. Это очень мало, с учетом того, что мы ходили по 10 километров, плюс физические нагрузки. Это недостаточно. Пожалуйста, берите еды намного больше. И берите именно шоколадок, печенек и всякой такой фигни. Вот мы еще купили сырок, вообще очень вкусно было. Одежду мы взяли вообще супер. Маршрут тоже, то есть мы по пути ориентируемся. То есть, например, мы должны были пойти сегодня на Петрос и Барлыбашку. Вот, но мы подумали, что Барлыбашка это еще ниже, чем Петрос, там вообще ловить нечего, и не пошли туда. Зато сегодня пошли на Пыпыман без рюкзаков, вообще налегке. То есть, включается мозг, как-то ты начинаешь думать, начинаешь понимать, что лучше сегодня, что лучше завтра, где тебе отдохнуть, где лучше поднапрячься и пойти. Вот, и завтра у нас вообще самый, наверное, легкий день. Мы даже подниматься никуда не будем, мы просто будем спускаться обратно в Рахов. Зато будем больше созерцать. Да. Просто спит. Просто берет и спит. Посмотрите, кто к нам пришел. Какой красивый. Малыш. Доброе утро. Да вот. Нам мешали спать. Точнее, заснуть. Забыл лошадей, который кушал прямо возле нашей палатки с колокольчиком везде. Просто на шее, на члене, на ноге, который трясся от единого движения.
И этот звон колоколов звенел у нас в головах. Как вы догадались, это уже 3-й день. Мы уже с рюкзачками идем обратно. Нам осталось просто спуститься вниз. По нашим расчетам это будет где-то 3 часа. Вот, мы уже попрощались с этим прекрасным местом. Реально, если хотите вот получить такой очень классный, очень близкий контакт с природой, с животными, то приходите на Поляну Лисичу, как-то так вроде бы она называется. Мы тут увидели и овечек, и коней, и собак, и птиц. В общем, очень классно. Советую. Много грибов. Мы вот идем и самые разные встречаем. Такие маленькие, маслята, наверное. Белые еще есть. Очень много грибов. Ну что, ребят, вот мы и прошли пункт оплаты, мы уже вышли, все, мы как бы... Все, теперь только путь домой, и это такое чувство. Так хотелось еще пройтись по всем этим дорожкам. Сейчас 12 часов дня, то есть мы дошли за 3 часа, да, ровно, 3 с чем-то. Вот, очень приятная была дорога, блин, не верится. Теперь все, ставим палатку, чилим, больше ничего на сегодня. Да, ребят, не спрашивайте, у меня обгорел нос, судя по всему, и 2 сумасшедших решили перебросить свою палаточку. Мы нашли место покрасивее, точнее, мы нашли специальный для этого кемп. И, ну, мы буквально разложили 40 минут назад палатку, как бы, да. Идем раскладывать ее заново. Пока Руслан раскладывает палатку, вот, показываю наш весь мусор. Вот здесь есть специальный мусорничек. Если бы его не было, мы бы донесли этот пакетик прям в село Делове или в Рахов. То есть полностью забираем мусор с собой и выкидываем только в предназначенных для этого местах. Очень красивая картина, но вы поняли суть, да? И вот такая вот у нас очень-очень классная полянка. Все-таки мы решили остаться здесь. Очень нам понравилось это место. Вот там домик, там можно поспать, наверное, зимой. Или там просто даже есть такие, как деревянные штучки, на которых можно поспать. Вот тут для большой компании отличное место. Мы будем вот спать в цветочках. Доброе утро, ребят. Это крайне доброе утро из палатки. Сейчас уже 6:55. Мы собираемся вовсю идти сначала в село, потом оттуда на автостопе или на автобусе в Рахов. Вот, на сборы у нас уходит где-то час. То есть, чтобы проснуться, умыться, приготовить себе поесть и начать собираться, вот где-то час. Будем прощаться. Но не с вами, а с нашим походом.